Салют, зами, я Эрикандра. В сегодняшнем видео я хотела бы вам рассказать о книге с таким красивым названием, как «Искусство слышать стук сердца», написанная Яном Филиппом Зенкером в 2013 году. Сюжет этой книги включает в себя две истории. Первая сюжетная линия повествует нам о девушке, которая хочет узнать о таинственном и загадочном прошлом своего отца. И вторая сюжетная линия, соответственно, это история ее отца, начиная с малых лет и заканчивая до настоящего времени, когда происходят его поиски. Эта книга предлагает читателю погрузиться в волшебную сказку о любви. И несмотря на то, что в ней происходит достаточно много драматичных событий, трагичных событий, все это автор окрашивает в настолько светлые тона, что эту книгу невозможно читать без светлых чувств. И поэтому читатель ждет не дождется, когда же в этой сказке случится хэппи-энд. Оригинальность этого произведения заключается в их главных героях, причем в их особенностях. Учитывая эти особенности, мы с вами можем сказать, что герои просто созданы друг для друга, они подходят друг к другу, причем в прямом смысле этого слова. Язык чтения достаточно прост, он не вызывает ни сложностей и ни чрезмерной легкости при чтении. И прочтете эту книгу быстро. И все-таки временами эта история кажется затянутой, потому что автор уделяет внимание на проявление сочувствия к главным героям. Но это кажется излишним, потому что сама история выглядит слишком уж сказочно. В этом видео я уделю внимание главным героям из второй сюжетной линии, там, где мы узнаем об истории отца. А в этой линии мы встречаем двух людей, у которых разный недуг, но они настолько сочетаются вместе, что кажется, что они созданы друг для друга. И заболевая таким недугом, они приобретают другие возможности. Так, например, искусство слышать стук сердца. Второстепенные персонажи этой книги появляются постепенно. Автор не вываливает с первых страниц на нас целую кучу этих героев, и от этого запомнить их достаточно просто. О чем заставила задуматься меня эта книга? Во-первых, она призывает быть внимательнее к своим родным, потому что зачастую самые очевидные, самые внезапные вещи происходят прямо у нас под носом, а мы просто не замечаем их и узнаем об этом только лишь когда становится слишком поздно. И вторая вещь, которая учит читателей в этой книге, это то, что сердцу не прикажешь. И не стоит насильно женить кого-то на себе или выдавать замуж, потому что все равно сердце не обманешь, и оно будет любить только того, кому оно отдано. Сюжет этого произведения выглядит неоконченным, но этому есть свое оправдание, ведь есть еще вторая книга, и она называется «Сердце, живущее в согласии». И я думаю, что во второй части больше внимания будет уделяться дочери главного героя. Спасибо, что посмотрели это видео, я надеюсь, что оно вам понравилось. Если это так, ставьте палец вверх, подписывайтесь на этот канал, напишите, читали ли вы эту книгу или собираетесь ее читать. На этом все. Арвар!